Приветствую вас, дорогие мои друзья. Сейчас мы с вами будем освобождаться от всего негативного, всего, что в вас вызывает негативные эмоции, что вас разрушает. Я прошу вас, ляжьте поудобнее, примите удобную позу, расслабьтесь, расслабьте свои руки, кисти, расслабьте все свое тело, ноги, голень, щиколотки, ягодицы, бедра. Расслабьте свои суставы, позвоночник. Расслабьте свои кончики рук, кончики пальцев ног. Расслабьте внутренний орган. Расслабьте все свои мышцы. Расслабьте голову, шею, мышцы лица, щеки, губы, скулы. Расслабьте свои брови, расслабьте свои глаза. Слушайте костер. Слушайте океан. Сейчас мы с вами погрузимся в прекрасный мир трансформации вашего сознания. Я прошу вас довериться мне здесь и сейчас и выявить свое согласие на преображение вашей жизни, на изменение вашей жизни в лучшую сторону путем избавления негативных установок, программ. Если вы смотрите на огонь, смотрите. Если вы закрыли глаза, закройте, расслабьтесь. Ни о чем не думайте. В этом костре сейчас сгорают все ваши негативные установки, программы. Мысленно, подсознательно проговорите то, что вам мешает. Это могут быть прошлые связи, от которых вы не можете избавиться, зависимости, от которых вы не можете избавиться. Проговорите их, они сейчас сгорают в этом костре, а море смывает их. Мы работаем с 4 стихиями: огонь, вода, воздух, земля. Все высшие силы нам способствуют: ангелы, архангелы, духи родов, ушедшие мастера и наставники. Они сидят в кругу этого костра, невидимым. Вы их не видите, но они здесь находятся. И они готовы вам помочь. Доверьтесь, и мы с вами отправляемся в путешествие под названием «Трансформация нашего сознания». Увидьте ту ситуацию, которая вас больше всего мучает, больше всего дает негатива в вашу жизнь. Это ситуация, которую вы не можете проработать, не можете простить, не можете забыть, да что-то из прошлого. Сейчас мы сжигаем это в костре. Прошлого больше нет. Есть только момент здесь и сейчас, когда мы с вами разговариваем, когда мы с вами общаемся со стихиями,
с этим миром, с тонким планом. Мир и тонкий план вам готов помочь. Я прошу вас, увидьте эту ситуацию, у вас сейчас придут картинки, придут ассоциации. И вы увидите ту программу, которую вы не могли проработать, ту ситуацию, которая вам мешала. Увидьте это. И сейчас, как шкуру змеи, снимайте с себя и сбрасывайте в этот огонь, в этот костер. Сейчас вы обновляетесь. Вы обновляете себя. Вы обновляете свои программы, негативные установки, убираете их. Сжигайте в этом костре. Просите океан, чтобы он вам помог исцелить, очистить. И на место пустоты, которая образуется на месте этой программы, мы сейчас с вами наполним это место любовью. А сейчас внимательно посмотрите и уловите ту программу, которую необходимо вам сжечь. Мы находимся в энергиях огня. Огонь готов вам помочь. Он помогает, усиляет ваше намерение сжечь все старые программы, установки. Здесь и сейчас. Энергия огня помогает вам устранить то, от чего вам давно пора избавиться. Послушайте этот костер. Он горячий, и он сжигает все, что вам не нужно. Здесь и сейчас сбрасывайте все в этот огонь, в этот костер. Не цепляйтесь за прошлое. Не цепляйтесь за то, что уже не работает, то, что никогда не восстановится. У вас новое, прекрасное будущее впереди. И в помощь нам океан. Он находится впереди, в 100 метрах от нас. Вы слышите? Этот океан, и он несет очищение, могучий, ошеломляющий своей силой и мощью. Этот океан очищает вас, ваше пространство, ваш негатив, смывает все ваши горести, печали, смывает все ненужное, все отжившее. Вы проработали свои программы, а теперь вам пора идти в новое. Матушка Земля принимает ваши вашу боль. Она в песке. Ваша боль в песке. Она принимает ваше разочарование, страдания. И здесь, в песке, мы закапываем вашу боль, переживания и страдания. Этот песок, он исцелит каждого, кто будет смотреть это видео. Вот он, песок. И через мои руки будет проходить та энергия. И тот песок, те минуты негативного восприятия вашей жизни, они уходят через этот песок. Разрушаются все блоки, страхи, сомнения. Этот песок,
Матушка Земля поглощает. Огонь растворяет, сжигает весь негатив. Матушка Земля трансформирует свет и любовь. Все, что в вашей жизни было негативного, а океан и воздух помогает трансформировать ваши негативные энергии в свет, любовь. Это песок сыпется, это не тень. И я прошу вас, посмотрите в эту ночь, в эту пустоту. Мы с вами есть все и ничего одновременно. Мы с вами — это пустота. И в эту пустоту мы можем послать лучик света, лучик любви, лучик совершенства, лучик творчества, который вас приведет к сокровищнице этого мира. Я прошу вас довериться этой пустоте, которая приведет вас к вашему триумфу, которая приведет вас к вашей новой жизни. Сейчас вы сожгли все свои печали в этом костре, и океан смыл все ваши невзгоды и переживания. И я прошу высшие силы принять божественное участие в судьбах тех людей, которые смотрят эти прекрасные минуты, это видео. Люди, которые доверяют своей судьбе, доверяют всему, что происходит вокруг, чтобы их судьбы изменились в лучшую сторону. Доверьтесь Вселенной, доверьтесь судьбе, и она приведет вас в прекрасные мгновения вашей жизни, в прекрасные минуты, когда вы сможете наслаждаться этой жизнью, созерцать каждую минуту творения Творца. Вы почувствуете глубокое единение с этим миром. Вы уже его чувствуете. Здесь и сейчас, в эту минуту, в эту секунду вы соединяетесь с этим миром. Для вас это медитация. Этот момент, этот костер, этот песок, этот океан и этот чистый воздух, наполненный им йодом, выброшенной морской капусты на берег. Она содержит йод. И кому не хватает йода, наполнитесь этой энергией, которую я вам передаю, которую передает вам эта атмосфера, эти энергии этого края, этого мира. Когда мы соединяемся с другими мирами, наш мир становится шире. Когда мы делимся с другими мирами, наш мир становится шире. И мир других миров становится еще шире. Когда мы объединяемся, мы становимся шире и мощнее. Каждый мир индивидуален, уникален. Каждый мир имеет свои особенности, имеет свои знания, имеет свои реликвии и почести. Каждый мир умеет одухотворять
обновлять, совершенствовать мир другой реальности. Объединив различные миры, мы становимся шире и мощнее. Соединяясь энергиями разных миров, разные миры, я имею в виду людей, у каждого свой мир, свое видение жизни, свое мироощущение, миропонимание. И когда мы это соединяемся с друг другом, расширяется наш собственный мир и мир тех людей, кто соединяется с нами. Это прекрасно. И сейчас ваш мир становится шире. Увидьте, как расширяется ваш мир, соприкасаясь с миром любви, моего мира, с миром благополучия, осознанности, благодарности, принятия, умиротворения, изобилия. Позвольте себе впустить в себя мир других людей. Как только вы позволяете впускать мир других людей, которые вам близки по духу, тем самым вы расширяете свой мир. Гармонизируйтесь, настраивайтесь на прекрасный, нужный лад осознанности, принятия, понимания, целостности. Здесь и сейчас примите дар природы, дар Вселенной. Мы с вами находимся наедине с этим пространством. Здесь нет ни души, здесь есть только вы, я, ты, я и ничего, кроме нас. Здесь мир Творца. Впустите его в себя. Это бескрайний океан. Это черный песок. Это огонь, разрушающий весь негатив вокруг нас. Он разрушает любые привязки, препятствия, присоски, вампирические зависимости. Вокруг нас пустота. Из этой пустоты рождается истина. У каждого это истина своя. У каждого своя история. И свой мир. Нарисуй сейчас в своем воображении свой мир. Каким он будет? Какой он есть? Каким он станет? Создай свой прекрасный мир в минуты здесь и сейчас. В минуты, когда мой мир отвечает любовью и благодарностью твоему миру за то, что он может входить в мой мир. Я благодарю каждого, кто вошел в мой мир, кто расширяет мой мир, расширяя свой мир. И сейчас возгорается пламя нового мира, который ты сотворил для себя. Это прекрасный мир, в котором у тебя происходит все самым наилучшим образом, самым прекрасным образом. Происходит все гармонично,
происходит все с любовью, в нужное время и в нужный час. Сбываются все мечты. Я благодарю тебя, дорогая душа, за твое доверие моему миру, за твое принятие, за твою любовь и за твое пробуждение, за твою трансформацию и перемену к лучшему. Я благодарю тебя, моя дорогая душа, за то, что ты меняешься, осознавая, что именно с тебя начинается тот мир, в котором ты живешь. И я прошу тебя вернуться в тело, душа моя. Прекрасное создание, божественное творение. Возвращайся в тело, и ты снова чувствуешь пальчики рук, кончики пальцев ног. Ты снова чувствуешь стопы, голень, бедра, живот, таз, поясницу, спину, позвоночник, голову. Ты чувствуешь как тяжелеют твои глаза, они открываются. Тебе легко, прекрасно. Ты возвращаешься в прекрасное, сотворенное тобой пространство. Прекрасный мир, замечательный, удивительный мир, который ты создаешь в своем воображении, который ты создаешь своими мыслями. Здесь и сейчас возвращайся в свое физическое тело. Радуйся этой жизни и прими тот мир, который ты создал, создала сам.